Народ, привет! Вот у меня есть, так сказать, масло. Она ездила у меня, ну, в кемпере у меня. Все лето, она старая, подсолнечное масло. Ну, выкидывать жалко, и не хочу собак там, кошек кормить. Я решил сделать камин. Вот надо было вытереть. Это от соли. Вот такая вот сейчас. Вот этот фитилек такой, на гаечке сделал. Консервная банка обыкновенная. Вот сейчас нальем сюда полбаночки масла. Ладно, это я все буду за кадром делать. Посмотрим, как горит. И что? У меня вот такие вот здесь есть. Но это обожженный уже кварц. Он золотоносный. Дробить надо. Ну, посмотрим. И сделал, так сказать, вот это на маслом все это. Сейчас я вот так обратно. Ладно, все за кадром. Вот такую вот, это вот на проволочке. Раз, вот так. Все это у нас так четко, стабильно. Не на веревочке, а на проволочке. Для чего вот это? Обложу камнями. И вот так будет. Это будет как катализатор. Для чего катализаторы? Когда не полностью сгорает все, вот это все там катализируется. Надо платиновый, конечно, но платины у меня нету столько. Сетки такой. И не стоит, я думаю, заморачиваться с платиной. Это тоже пойдет. Это консервная банка. Вот это я специально крышечку, эту ручку так оставил. Давайте я обложу вот это все, подожгу и потом еще раз включусь. Принцип ясен, да? Ну, правда, я не нашел, я вот это купил. Не нашел поменьше такую бы надо бы. Ну, посмотрим. Да, еще не сказал. Я вот сейчас вот так мы сейчас смочу ее. Вот этот фитиль, не знаю, как мешковина такой материал. Из чего он сделал, будет или не будет гореть. Я его вымочил в соли и высушил. Чтобы это, ну, сильно не горел. Посмотрим. Еле разжег камин. Ой, камин. Да, камин. Это камин уже. Ребята, это камин. С катализатором. Наверное, фитилек надо будет это. Фитилек надо, наверное, с этого, с хлопчатобумажного. Я не знаю, что это. Конопля или что. Так, смотрим. Температура. Здесь вот у нас на улице, ну, 13 градусов. А вот обгорает что-то. Ну, сейчас, может, обожгем. Сначала. Потух он. Давайте я попробую его растопить. Если что, надо фитиль будет менять. Я перевернул фитиль. Там больше пропитано маслом. Может, я недостаточно высушил все это, так сказать. И из-за этого он у меня потух. Ну, надо с хлопчатобумажного. Но я понаблюдаю, включусь. Так, народ, вот эти фитильки не подошли. У меня, я вспомнил, дома в кладовке была такая лампа, помните? Вот она. Вы видите, вообще не коптит. Сначала коптила, но я сдвинул, чтобы, потому что если вот смотрите, в серединку, если ее поставить, она начнет коптить, потому что там промежуток, но уже не коптит даже. А пламя вон каким он. Видите? Значит, если хорошее ламповое масло, или, да, ламповое масло вот это, или какое находить, вот видите, пошла копоть, потому что там не прогрелась.
хорошее масло. Вон какое пламя. Вот так чувствуется, даже руки греют. Сейчас мы проверим этим. Вон как прогревается. Значит, как температура набирает, она перестает коптить. Вот нету, дыма вообще нету. Ну, я во дворе здесь, значит, надо в середину вот сюда привязывать еще одного. Но у меня 3 штуки было в пакетике. Завтра куплю, а завтра воскресенье, закрыто все. Или регулировать пламенем можно вот таким подсолнечным. Но я не знаю, сколько стоит ламповое масло у нас. Надо посмотреть. Ну, как-то приловчиться. Сейчас уберу, покажу. Приловчиться, и вот такая вот небольшое тепло можно иметь. Давайте. Уже можно домой заносить, она не коптит. На стол поставить, и немножко тепло будет, воздух прогревать. А вот теперь смотрите. Белый дым идет, не черный. Я немножко добавил, она сначала черным пошла, а вот теперь белым идет. Это значит уже не угарный газ. А потом он вообще сейчас прогреет и вообще исчезнет. Вот он исчез практически.